Це Я на пляж, там було До літньої відпустки залишилося не так багато часу. А у вашій сім'ї дилема брати чи не брати з собою на відпочинок дитину. Як організувати свій транспорт та, зрештою, куди їхати. До організації першої подорожі чотирьохрічної Єви батьки поставилися відповідально. Чесно сказати, мабуть, ця ідея прийшла к нам. даже чуть-чуть раньше, чем ей исполнилось три годика, мы где-то за полгода начали продумывать все полностью, уже так по чуть-чуть подбирать, ну так постепенно, постепенно подготавливать Еву. За для полной безопасности час визит пуск из молочье следует заранее проконсультироваться с лихицами. Мама заблаговременно может со своим доктором посоветоваться и обсудить, а какой же лучше курорт выбрать вот для данного конкретного ребенка. И доктор обязательно, зная особенности этого малыша, он обязательно подскажет, а что нам выбрать лучше: море, лес, там горы? Я бы рекомендовала для отдыха с детками направление Испании отмечая материковую часть Испании, а отличила бы направление Греция. Материковые курорты, такие как полуостров Халкидики, либо острова Веции, Хорватию, Черногорию, привычный нам Турция, ну и, возможно, Индия. С краиной вызначилась, не кваптесь с братом Для початку нужно разобраться с документацией. Необходимо взять с собой. Первое. загранпаспорта, паспорта, в который должно быть вписано сведения о детках. С пятилетнего возраста в загах паспорта родителей должны быть склеены фотографии деток. Бывают случаи не очень частые, когда родители находятся на одной фамилии, детки на разных фамилиях. В данном случае обязательным является свидетельство рождении, которые необходимо взять с собой. Если дитина подорожает с одним из родителей, то от другого потрібна нотариально заверена згода, известная для большинства как доручение. Еще один важный документ, про который варто помнить, полис медичного страхования. И не забывайте, известно, про трансфер. Мы решили лететь на самолете. Детки до 2 лет без предоставления места в самолете путешествуют полностью бесплатно. Детки до 12 лет а также наслаждаются специальными детскими тарифами, которые намного выгоднее а, и нам очень сильно отличаются от тарифа для взрослого. И наустанок, то, что обовязково варто взять и с своей малышей. обязательно с собой берем питье для того, чтобы поддерживать баланс жидкости. Минимальное количество жаропонижающих, то есть это буквально вот на один-два приема рекомендации вашего лечащего врача. Якщо ви готуватиметеся до поїздки ретельно, то і у вас, и у вашей дитини про отпуск залишиться найкраще спогади.